Всем привет! Вот очередной заказ саней метель выполнен, да. Одни были по срокам 5 числа отдать, то есть сегодня 5 февраля, то есть я успел как бы сделать, и которые по срокам 5, а эти по срокам 10. Эти даже, они одинаковые, то есть по размерам: длина 2,60, ширина там вышла под днищу 81, высота борта 35. То есть эти сани едут, как я и говорил до этого, да, на рыбалку, на Канин, к морю. У нас тут на севере. Только разные команды. То есть это там ребята одной команды, это другой. И вот по тем саням, как вот уже видите, да, там что-то такое, да, торчит. Есть дополнение. То есть давайте пробежимся. Это вот сани Егора. Егор заказывал. Он хотел изначально вообще со стойкой каюра, но чтобы стойка была съемная. Соответственно, если бы стойку делать съемную, мне бы пришлось дрять ванну. Так как я вот очень не хочу вот этого, да, я его отговорил и предложил вот такую идею: просто воткнуть ручку, да, для пассажира каюра сзади. Вот такая доработочка, да, вот смотрите, да. Вот уголок встает между ванной и железом. На эти же болты, да, что крепится, ставится, крепится по всему периметру. Расстояние, как говорится, одинаковое. Ее можно перемещать, но я прикинул, это самое правильное положение саней, ручки в санях. То есть, да, ну, все идентично, да, вот так же, да, они, как говорится, братцы-близнецы. Такие сани, да. Сейчас на заказе сани эвакуация буду делать. Ну, там они такие узковатые, шириной 550, 3-метровые. Ну, тоже это все я видео покажу. Да, давайте покажу со стороны, как эта ручка вообще, да, работает и смотрится. Ну вот, смотрите, да, ребята. Единственное, что, да, борт. Немножко неудобство, это борта будет. Но это ерунда, я считаю. Подошли, встали, все, поехали. Тоже как бы, да, все удобно. Санки очень скользкие. Рекомендую, да, под днищу стелить или фанеру. Можно его коврик, но он тоже, конечно, будет кататься. А так делаю, да, противоскользящую ленту клеят. Ну, перед этим надо его обезжирить, поверхность, да, и приклеить. То есть она стоит недорого. То есть для каюра, да, чтобы не кататься вот так, да, как я вот сейчас. Просто скользко в них очень. И сами скользкие. То есть ход саней очень хороший. У БНД есть второе название, да, скользкий пластик. Просто как-то так. Видите, сами едут наши сани. Так что, ребята, вот так, все в работе. Да, еще тут параллельно с братьями ремонтировали снегоход Рысь 500. Короче, тот еще конструктор. Это я отдельно тему потом заберу, когда еще доработается. Я потом просто все разом вам покажу, расскажу, что сделано, чего сделано, какие проблемы были в этом снегоходе. То есть куча, масса. Ну, очень интересно будет. Ладно, ребята, давайте я в работу. Выполнять заказы. Людям всем надо ехать. Все, всем пока. До новых встреч.